наши морские котики, морская пехота, морские котики, они тренируются в Очакове. Вот, и увидели якорь, и взяли, притащили его на полигон. Они знали, что у нас якоря, коллекция якорей. Вот, и поехали, забрали. Моя работа была, заключалась в чем? Очистить ржавчину, покрыть тонином, это преобразователь ржавчины. Основное это клеймо найти. Вот мне повезло, я <laughs> обнаружил книгу. Оказалось, что это венгерский якорь. Где-то конец 18-го, начало 19-го века. Мы также установили, что, очевидно, якорь был найден еще в советские времена и какое-то время использовался для, видимо, каких-то хозяйственных нужд, то есть рыбаками или кем-то. Почему? Потому что на нем была современная цепь. Серьга современная и вероятнее всего это уже даже середина 19 века, то есть он где-то на сто лет позже. И на якоре клеймо выбитое заводское клеймо Будапешт, но ну, а мы знаем, что Будапешт как Будапешт возникает в середине 19 века в 40-е годы, до этого это было три разных города. Цей напрямок в Україні практично не розвивається. Один поодинокі є випадки, поодинокі проекти, але в цілому системної роботи по збереженню пам'яток як Чорного моря, так і річкових акваторій, на жаль, не ведеться. Глибини більше 30 метрів, вони дуже складні вже для системного археологічного пошуку. Тобто виявлених об'єктів достатньо багато, але досліджених об'єктів можна порахувати по пальцях на одній руці. Ну, якорь очень интересный, мы никогда не сталкивались с венгерскими якорями. Вот, кованный, хороший якорь, я думаю, что это пополнит нашу коллекцию якорей, которая на сегодняшний день составляет 18 века у нас 65 якорей на Хортице и еще порядка 20 якорей 19-го, начала 20 века. Венгерский первый. То есть венгерский, да, это первый якорь.